вечер. А ну еще раз. Добрый вечер. Это у вас такой голос? Да, я тебя свистит. Охренеть. А где у тебя свистит? Ну я тебя свистит просто. У меня втором стороне. Между нога. Подожди, я не понял. Кто свистит? Я не свистю. Я тебе говорю, А кто свистел? Ты говоришь, кто-то свистит. Кто свистит? Я не свистю. Я просто тебе объяснил. У меня есть между ног хуй. У меня тоже. Но у меня ничего не свистит. Ебать. Здравая мысль – это то, что вы не можете любить женщин. Дело в том, что я получил с этого видео оскорбление с вашей стороны. Вместе сила. Один папа хорошо, два еще лучше. Здравствуйте. Добрый день. Добрый день. Что это с твоими волосами? Ты будешь петь, кстати, да? Нет. Я буду петь. Ты будешь петь. Подожди, чей это ребенок? Я? Это мой. Твой Это ребенок. мой. Дай я угадаю, ты разведенка. Да. Что произошло? Ну, это лично. Я понятно, ну хорошо, ну давай я угадаю. Пил, бил, курил, изменял. Да. Как? А я откуда тебя знаю? Он просто гей. Он просто гей. Ты, извини меня, залупашила ребенка от гея? Да. Ты не знала? Не знала. Еще и по пьяни. То есть у тебя ребенок Да. от алкоголика гея. Да. Шикарно, слушай. А ты ее чему учишь? Так и говорить на папу гей, да? У нее, когда спрашивают там одноклассники, слушай, а где твой Нет. папа? Нафта улетел в космос. В космос улетел. А ты ее тоже сын, что ли? Нет, Нет? я ее брат. Ты ее брат? А где ее муж? Ты можешь рассказать, как мужчина? Где ее муж? Где-то в гей-клубе в каком-нибудь зависает. То есть, я так понял, для тебя разведенка с прицепом уже норма, да? То есть, если тебе попадется подобное, ты как бы согласишься с ней жить, да? Я говорю, я брат. Я её. понял, но ты же молодой парень, у которого есть интересное будущее. Вот в У будущем... меня вот, тут в камере не видно, девочка сидит, но это, покажите, девочка. Я надеюсь... Сейчас. Звонит, отец звонит. Звонил, прикиньте, звонит. И чё? Ну-ка, поговорите с ним. Мы на квартире сидим. Ты уже около дома? Сейчас я за тобой спущусь, открою тебе дверь. О, было бы интересно, потому что я профессор по разведенкам с Сейчас прицепом. давай, жди 5 минут. А давайте пока пообщаемся, да? Пока Да, он... дело в том, что меня Костя зовут, да, я Сейчас он придет на его встречу, не переключайтесь, пожалуйста. Хорошо. Я сяду пока. Смотри, меня зовут Костя, я профессор по разведенкам с прицепами. Офигеть. Так что тебе повезло. Я хотел бы, конечно, и у того товарища спросить, как ему помогло, да, связаться с двоечкой такой, как ты, потому что, ну, реально, ты не есть шикарный материал. Как он все-таки залупашил тебе ребенка, как он свалил в туман, вот это все интересно. Да. А ты думаешь, вот у тебя ребенок остался на руках, ты думаешь, ты кому-то интересно в будущем будешь? Думаю, да. Я сейчас интересна. Кому? Как бы. Ты сейчас интересно оленю, дураку, который, в принципе, хочет просто тебя трахать, но ребенка твоего не хочет. Не знаю. То есть, по-вашему, разведенка с прицепом это все, это трагедия. Что ей теперь делать? Разведенка с прицепом – это непригодный материал для полноценной семьи. Если так получилось, что мне делать? Ну, тебе уже ничего. А тебе... мне кажется, что у вас проблема, а не в Нет, этом. подожди. Вообще-то разведенки с прицепами проблемы для мужчин, потому что они их обманывают, обещают им нормальную, адекватную семью, и потом выясняется, что мужчина не может воспитывать ребенка, мужчина не имеет права что-то говорить. Вот смотри, сейчас приперся домой бывший муж, который не исключено заберет ребенка с собой, научит этого ребенка вместе со своей бабушкой, это чокнутой на всю голову, каким-то гадостям, правильно? Правильно.
Я тебя не слышу. Вот, то есть я, как мужчина, который буду жить с ней, я буду не жить, а страдать, потому что у меня будет полный геморрой. Но в то же самое время я должен буду снабжать ее и ее ребенка. Во-первых, подожди. Ну, послушайте, я думаю, что найдется все-таки такой мужчина, который воспримет меня такой, какая я есть, и примет моего ребенка. Но ты же понимаешь, что такая, как ты есть, ты, ну, а какая ты есть? Ты второсортный, ну, сорт женщины. Ты непригодна для полноценной семьи. То есть мужчина, соответственно, тебе попадется только идиот, который поведется на это. Я вас услышала, но смотрите, значит, я разведенка, у меня остался ребенок. И что, по-вашему, мне надо делать? Мне сдохнуть, пойти повеситься? Почему или как сдохнуть? Ну, только рассчитывать на какого-то идиота, но не называть этого идиота настоящим мужчиной. Если ты любишь человека, какая разница, есть у него ребенок или нет? Давай зададим ей вопросом. Имею ли я право, если я вот ее люблю, не любить ее ребенка? Это уже чисто твое дело, но относиться... Я имею право или нет не любить ребенка? Да. Имею. Я имею право не тратить идет деньги. мой бывший муж гей. Сейчас дверь будет открывать. Идет. Сейчас мы с ним поговорим. Машуль, не бейся. И еще вопрос, вот пока он идет, да? Какое ты имеешь право говорить так об отце этого ребенка? Гей, там, еще как-то, еще как-то. В смысле? Я не говорю, он такой и является, он гей. Как его не назвать геем? Мы один раз заходим домой с сестрой, и он тут с пацаном лежит в кровати. Ну подожди, ну твоя же сестра... Мы развелись, потому что я с ним потом сидела на кухне, я говорю, ну объясни, то есть я, может быть, пойму как-то, да? Но он говорит, понимаешь, мне нравятся мальчики, я такой, все, со мной ничего нельзя сделать. Слушай, а ты не могла это обсудить с ним до того, как растопырила ноги и родила ребенка? Как бы, ну, все было нормально, ничего не предвещало, он ни о чем об этом не говорил. Как долго ты его знала до того, как ты забеременела? Мы знакомы 3 года, и женаты мы были 3 месяца. Хорошо, после женитьбы, когда ты узнала, что он гей? На 2-й месяц после нашего развода. Вот он пришел. Добрый день. Слушай, они тут так нелестно тебе отзываются, а это правда или нет? Ну, понимаете, я то есть застукала вас с мужчиной в постели. Потом он мне сам говорит, типа, ну, понимаешь, Ален, я люблю девочек, я люблю мальчиков. И что, с этим уже ничего нельзя сделать? Ну, в принципе, как бы, почему бы и нет, да? То есть ты совершила глупость, у тебя результат бегает по дому. Говоря о твоей будущей жизни, вот смотри, вот мы имеем сейчас подобную семейку, да? Я твой муж, приходит твой бывший гей, который сейчас общается с ребенком, в которого я как бы должен деньги вкладывать. Ну и что? Ну как это, ну и что? Зачем ты нужна, ты считаешь, нормальному мужчине? Я еще раз говорю, я считаю, что найдется мужчина, который примет меня такой, какая я есть. Ну и какими качествами он, по-твоему, будет обладать? Объясни, у нее есть ребенок, что ей делать? Ну просто вот какой выход? Что дальше? Да нет, жить, продолжать, воспитывать ребенка, воспитывать следующую разведенку с прицепом. Смотри, потому что это девочка сейчас... Вы говорите, что я нахрен никому не нужна, и смысл мне тогда жить, как мне дальше жить, нет, воспитывать? Ты не поняла. Смотри, вот сейчас растет девочка, да, она сейчас впитывает, она смотрит на тебя, на папу. То есть для нее разводиться, для нее связываться с хрен пойми кем попало, абсолютная норма. Точно так же, как для тебя норма. Я даже вот не ошибусь, если скажу, что и ваша мама, скорее всего, тоже в разводе. Нет, моей мамы муж, у меня все хорошо. Он один, единственный всю жизнь? Да. Окей. Но это еще слава богу, потому что иногда бабьи ямы такие глубокие, что страшно смотреть даже. Вопрос остается открыт. Какими качествами ты считаешь будет обладать твой следующий муж? Какими качествами? Угу. Да я не знаю. Имеет ли он право не любить твоего ребенка? Имеет. Окей. Имеет ли он право не вкладывать в него деньги? Да. То есть мы говорим сейчас просто о ваших потрохушках. Он будет со мной, ему придется меня обеспечивать, то есть у него не будет выбора, так как эти деньги, они все равно будут идти на моего ребенка. Хорошо, вот я исправил, вот смысл всей деятельности, чтобы показать мужчинам, что они будут вкладывать в чужой род, в чужое поколение, в чужих детей.
Плюс они будут я иметь вот говорю- постоянный геморрой в виде вот твоего этого оригинального папы. Он же не исчезнет в горизонт, он будет периодически появляться, правда? Я сердце болит. Интересно, забыл. Я сегодня, слышишь, в 4 утра проснулся из-за того, что сон плохой. Ну давай пусть У это вас все говорит. опять упирается... Получается, что все опять упирается в деньги, так? Конечно. А почему нет? Деньги это важно. Все люди А обладают... что еще важно? Зачем, вот скажи, объясни мне, зачем мужчине, который свяжется с ней, Если футбол цвета будет, вкладывать деньги в ее ребенка? Объясни смысл. Может быть, у вас такая личная позиция, у другого какая-нибудь другая будет. Не, ну есть, у других есть такие позиции. Это обычные типичные олени, потому что вот любовь, как минимум, Именно мне уже типичные прошла. олени пусть себе ищут девочку, которая будет гулять. Гулять, что значит гулять? А она не будет гулять? В каком смысле? Нет. Для нее уже норма, развести для нее норма.